В далеком мире, сотворенным благим богом, природа процветала, а звезда, даровавшая мудрость цивилизации, ускорила ее развитие. Однажды утром в городе Фосфоросе юная и энергичная девочка, известная как Вита Справедливая или Ред, то есть Красная, как ее называют местные жители, патрулировала улицы в поисках возможности оказать помощь окружающим. Обращаясь к жителям с вопросом о том, не нуждаются ли они в помощи, она встретила женщину, которая упомянула о пропаже своей кошки, хотя и заверила Ред, что беспокоиться не стоит, поскольку питомец, вероятно, вскоре вернется. Однако Ред решила разобраться в этом деле и вскоре обнаружила пропавшую кошку, которая проявляла признаки враждебности. В этот момент Ред заметила следы крови на земле и, следуя за ними, наткнулась на нечто странное. Параллельно с этим мы знакомимся с другим персонажем по имени Вита, ученым, известным как Бирюзовый или Сиан. Сиан навещает пожилого человека, помогая ему принять лекарства. Старик рассказывает ему о землетрясении, произошедшем утром, и выражает благодарность за оказанную поддержку. После этого Сиан возвращается к своей основной работе, заключающейся в записи и фиксации событий, происходящих в городе. Следуя информации, полученной от старика, он расспрашивает других жителей о том, почувствовали ли они землетрясение. Мнения разделяются. Некоторые подтвердили, что ощутили толчки, тогда как другие этого не заметили. Кроме того, он собирает сведения о странных явлениях, таких как громкие звуки и шаги, слышимые с окраин города. В ходе своего расследования Сиан находит наиболее подозрительное место и, пройдя дальше, встречает незнакомку по имени Фухуа. Между тем, в другой части города мы знакомимся с еще одной девочкой, схожей с ранее упомянутыми персонажами, Витой Всеобъемлющей, Оранжевой. Она отвлекает монстров, позволяя мирным жителям безопасно покинуть опасную зону. В этом ей помогает ее брат Сиан, та самая незнакомка Фухуа. Совместными усилиями они побеждают монстров и вступают в беседу. Сиан и Оранжевая представляются как представители города и, задавая вопросы о происхождении Фухуа, выясняют, что она на самом деле не знает, как оказалась в этом месте. Ранее Фухуа вступила в конфликт с Хешером сознания. Одна хотела исследовать мир медленно и вдумчиво, тогда как другая не могла терпеть промедление, что привело к их разлуке. Фухуа осталась одна, чтобы продолжить свое исследование. Благодаря усилиям Кляйн, книга Фуси восстановила свою энергию и вновь вступила в действие. Однако, вскоре после этого она погружается в состояние сна. И в этот момент таинственный голос проникает в сознание Фухуа. Этот голос как будто бы начинает повествовать о происходящем, и, следуя его указаниям, Фухуа решает исследовать странные звуки, которые она слышала ранее, предполагая, что их источник может быть связан с силой ее давнейшего товарища. Фухуа отправляется в указанное место, где неожиданно происходит нечто необъяснимое, после чего она внезапно оказывается в своем текущем положении. Вернувшись в настоящее, она осознает, что совершенно потеряна. Ей не удается связаться с теми, кого она знает, и более того, никто не знает ее спутницу, книгу Фуси. Во время следующего разговора Фухуа замечает, что обе Виты не знакомы с термином ханкай. Более того, они никогда не сталкивались с такими монстрами, а в городе отсутствуют средства для борьбы с ними. В ответ на это Фухуа предлагает союз. Она будет сражаться с ханкай, пока Виты продолжают свое расследование. Они соглашаются, и Фухуа выдвигает гипотезу о том, что появление чудовищ не случайно. Вероятно, существует некий источник, причина или место с высокой концентрацией энергии ханкай, вызывающее их появление. Сиан и Оранжевая предполагают, что эти существа могут происходить из музея, и обсуждают это наедине. Тем временем Фухуа начинает подозревать, что она, возможно, находится не на Земле. Ретро-архитектура, продвинутые механизмы, город, управляемый молодыми представителями. Все это создает антиутопичную атмосферу, но узоры на небе кажутся ей знакомыми. Сиан и Оранжевая вступают в беседу с Фухуа и предлагают отвезти ее в музей для проведения расследования. Поскольку музей закрыт для широкой публики в силу своей значимости, доступ туда имеют только представители города. Проявляя доверие к Фухуа, они предоставляют ей доступ и сопровождают ее при осмотре коллекций. Во время исследования Фухуа расспрашивает их о представителях города, и они делятся с ней всей необходимой информацией.
Хотя на вид они дети, уже долгое время именно они заботятся о городе. Это 7 братьев-сестер, каждый из которых исполняет свою уникальную роль. Ред, или красная, надзиратель. Вита, желтая или Yellow, самая искренняя, чистая и невинная из всех. Оранжевая, говорящая мягким голосом. Вита дисциплинированная, зеленая или Green, судья города. Также есть Вита ученый, Сиан, и Вита сознательная, Индиго, или Blue, которые считаются самыми умными и зрелыми из всех братьев-сестер. И, наконец, Вита гармоничная, фиолетовая, или Violet, отвечающая за праздники. Вместе они составляют правительство города. Фухуа принимает к сведению эти данные и продолжает свое расследование. Среди многочисленных экспонатов музея она находит один особенно примечательный – фигуру ее старого врага, с которым она сражалась в прошлом – Джеймса Мориарти. Фухуа теряется в догадках о том, как кто-то, подобный Мориарти, мог оказаться в этом месте, ведь он скончался сотни лет назад. Однако Сиан и Оранжевая не обладают никакими сведениями по этому вопросу. Они продолжают свое расследование и вскоре обнаруживают осколок метеорита. Сиан и Оранжевая объясняют, что, согласно легенде, в этом мире изначально не существовало человеческой жизни, пока звезда не спустилась с неба, создав людей, которыми мы знаем сегодня. Фухуа размышляет над этой информацией. Экспозиция в музее кажется ей странной, как будто она состоит из артефактов, собранных из различных частей разных миров. Например, пруда с рыбами, часов и фигуру Мориарти. В этот момент по всему зданию раздается сигнал тревоги, свидетельствующий о том, что кто-то активировал систему оповещения. Фухуа немедленно приступает к уничтожению появившихся монстров Ханкай. После боя Сиан и Оранжевая сообщают ей, что было созвано экстренное собрание. Все представители города должны объединиться и принять решение о дальнейших действиях. Они решают взять с собой Фухуа, так как доверяют ей и понимают, что она единственная, кто обладает навыками для борьбы с монстрами. Когда они прибывают на место, то обнаруживают, что собралось почти все руководство города, за исключением синей и желтой, которые, как подозревают, могли пропасть. Несмотря на это, собрание начинается. В ходе собрания все делятся доступной информацией. Представители знакомятся с Фухуа и решают назвать неизвестных существ Ханкай по ее рекомендации. Принимается решение, что монстров необходимо остановить, так как они постепенно эволюционируют. Также поднимается вопрос о необходимости расследования исчезновения синего и желтой. Упоминается нечто известное как артефакт, обладающий огромной силой и предназначенной для использования только в чрезвычайных ситуациях. При этом активация возможна лишь силами вид. Хотя детали о артефакте не уточняются, предполагается, что это последняя надежда города. В конечном итоге, основываясь на информации, предоставленной Фухуа о Ханкай, руководство города предполагает, что их база или область с высокой концентрацией энергии Ханкай могут находиться за пределами города, в запретных зонах. Сиан, Оранжевая и Фухуа отправляются исследовать эти территории, стремясь догнать Красную, которая уже ушла на разведку. Тем временем Зеленая и Фиолетовая остаются в городе, чтобы предотвратить возможные несчастные случаи. Группа покидает Фосфорос и направляется в Гесперус, древние руины города. Фухуа начинает подозревать, что название этого места могло быть выбрано кем-то, кого она знала в прошлом, но сейчас не время для размышлений. Необходимо спешить, чтобы догнать Красную и, возможно, найти Синего и Желтую. По пути Фухуа задается вопросом о том, что произошло в этом месте. Сиан и Оранжевая объясняют, что много лет назад они жили в Гесперусе, но катастрофа поразила их, и им пришлось построить новый город – Фосфорос, куда они и переселились. Катастрофа оставила после себя огромную трещину в земле и руины, которые они теперь наблюдают. Фухуа продолжает оставаться в неведении относительно того, где она находится. Это место может быть универсальным пузырем или пространством сознания, созданное кем-то. Они продолжают свой путь, пока не находят мост, который резко отличается от всего окружающего. Это вызывает у Фухуа ощущение, что она оказалась здесь по особой причине. В это время Зеленая и Фиолетовая разрабатывают способы защиты жителей города от вторжения Ханкай. Анализируя доступную информацию, они находят подсказку, оставленную Желтой, которая приводит их в музей, где Желтая, как предполагается, была утром. В воспоминаниях нас знакомят с той, кого называют старшей сестрой Витой. Она особенно ценит музей, где выставлены вещи, привезенные ею из других мест, и делает ясным, что Виты для нее как семья.
к которой она всегда должна возвращаться. Возвращаясь к настоящему, Фиолетовая замечает изменения в экспонатах, поскольку она лучше всех знает музей. Найдя нужное место, один из экспонатов начинает говорить, указывая, что знает, где находятся ее два других идентичных товарища, но другого цвета. Тем временем Фухуа, Сиан и Оранжевая пересекают металлический мост, и Фухуа замечает что-то странное под трещиной. Предметы, которые кажутся пришедшими из другого мира. Кроме того, устройство для связи, которое использует Фухуа, ловит сигнал на несколько секунд. Фухуа задает вопрос о катастрофе, но ни Сиан, ни Оранжевая не помнят ее хорошо, только знают, что произошло землетрясение. После длительного анализа Оранжевая предполагает Фухуа расслабиться и съесть несколько сладостей, которые она всегда носит с собой. Они приятно проводят время, обсуждая мелочи, пока обертка от конфеты не улетает, и Фухуа, догнав ее, обнаруживает потрясающее открытие. На стене моста изображен логотип организации Fire Moss, которой она принадлежала более 50 тысяч лет назад. Тем временем в другой части руин сестра Желтая и брат Синий разговаривают с Мориарти. Они подозревают, что Фухуа может быть опасна не потому, что она злой человек, а потому, что ее опасность связана с областью, о которой она сама не знает, в отличие от Мориарти, который опасен сам по себе. Возвращаясь к Фухуа, она испытывает эмоциональный шок, осознавая, что этот металлический фрагмент является частью космического корабля Арк, то есть Ковчег, что вселяет в нее надежду, что Грисел все еще жива. Она делится этой информацией с Сиан и Оранжевой, которые, однако, не знают, что такое космический корабль. Сиан высказывает гипотезу, что металлические структуры, известные как мост, могли подняться из Земли во время катаклизма, хотя Красная полагает, что они могли упасть с неба. Виты не знают никого по имени Грисел, но, проанализировав ситуацию, решают помочь Фухуа найти ее, поскольку она для нее особенная. Они находят несколько предметов, связанных с Грисел, такие как музыкальная шкатулка, созданная Вилви для Грисел, которая играет мелодию «Царство Элидии», и книгу, подаренную Мобиус, которую Грисел очень ценила. Фухуа объясняет им значение этих предметов и во время разговора осознает нечто важное. Как возможно, что Виты и жители Фосфора говорят на том же языке, что и Фухуа, если это другая планета? И кто на самом деле эти люди? В этот момент они подвергаются атаке, и Фухуа вступает в бой. После сражения она замечает еще один предмет – маленький сувенир, который она подарила Грисел во время обмена, организованного Элизией, что вызывает у нее воспоминания о том, как у нее были плохие социальные навыки, но как хорошо она ладила с Грисел. Фухуа приходит в себя, услышав голос Красной. Они спасают ее, и она делится тем, что знает. Красная следила за тенью до самого края запретной зоны и предлагает исследовать ее, если Фухуа присоединится. В этот момент появляется Зеленая и Фиолетовая, чтобы выразить свое несогласие. Они спасли город и пришли как подкрепление. Они спорят о целесообразности входа в запретную зону, но Фиолетовая отказывается, ссылаясь на дурное предчувствие. Однако, узнав, что это может дать Фухуа возможность найти близкую подругу, они в конце концов соглашаются, но предупреждают, что это будет на ее риск. Сиан сопровождает ее, чтобы открыть дверь в запретную зону и выполнить свою часть миссии. Фухуа углубляется внутрь, но обнаруживает, что это не то, что она себе представляла. Перед ней пустое пространство или место, где туман настолько густой, что не позволяет ясно видеть. Она продолжает идти, пока не находит иллюзии прошлого, в которой Красную утешает ее старшая сестра. Внезапно перед Фухуа появляется свет, называющий себя Би. Это не физическая форма, но оно способно обращаться через эту точку. Оно ведет Фухуа к консольным блокам, которые демонстрируют реальные записи Ковчега. На одной из них Грисел ведет разговор с неким неизвестным по имени Марвин. Если вкратце, Грисел каким-то образом создала планету с помощью своей силы, но она не обладала жизнью, характерной для ее родного мира, такой как смена времени года и процесс размножения. В одной из записей она также рассказывает о своем путешествии и о том, как нашла определенные руины на Марсе. После этого Би продолжает вести Фухуа, но это оказывается ловушкой. Она видит аудиозапись, где Ковчег осаждают, и в этот момент на нее нападают свирепые враги с необычным дизайном.
Фухо расправляется с врагами и раскрывает истинные намерения Би, побеждая ее. Би признает поражение и позволяет Фухо выйти из тумана, где она, наконец, спустя столько лет, находит Грисео.